Здравствуйте, рада вас всех видеть на своем уроке. Итак, кто хочет ответить урок, кто хочет ответить домашнее задание? Давайте, поднимайте руки. Так, вижу прям лес рук. Как всегда, лес рук. Ну что ж, тогда пойдем по списку. Так, отвечать будет. Так. Ага, дружочек. Ну что ж, давай, отвечай. Отвечай урок, но прежде ответь мне, пожалуйста. А где ж ты был все это время, друг мой? Мы с классом по тебе соскучились. Что-то я не наблюдаю тебя на своих уроках. Ты, наверное, считаешь, что мой урок не важный, и его посещать не нужно. Я тебя в прошлом году тащила за уши на 4. В этом году я это делать не буду. Поэтому потрудись ответить на вопрос, где ж ты пропадаешь, а? Объясни мне, пожалуйста, и что ты такое важное делаешь, что ты даже не удостоишь нас твоим вниманием на моем уроке? Мария Александровна, представляете, вы мне скинули ссылку в электронный дневник, а там ваш канал в ТикТок. Не волнуйтесь, я вам все видео пролайкала. Ну скажите, ну как вы это делаете?